Привет. Я только что познакомилась с парнем, который идеально тебе подходит. В субботу у вас свидание. Я ее обожаю, а я в восторге от твоего костюма, а я от твоего. Этого достаточно, чтобы разочароваться в женщинах. Ладно, я уже слишком долго в них разочаровывался. Моя настоящая любовь ждет меня. Привет, как дела, детка? Кто это? Бог в маленьком пушистом костюмчике. Ну, у меня нет времени, ясно. Я беру сотовый, и, возможно, это один из тех штатов, где за подобное сажают за решетку. Ладно, попробуем иначе. Твой холодильник работает без проблем? Алло? Алло?